делать костер в Майнкрафте без модов. Сейчас покажу вам. Сначала покажу его действия. Надеюсь, я все правильно сейчас сделал просто. Давайте. Раз, два, три. Ладно. Я продолжу, когда я восстановлю все заново. Через пи. Ну что ж, я сделал. Но это было для меня очень долго. Для вас это 1 секунда. Что ж, давайте. Зажгем костер. Вот он реально горит. Только он будет недолго гореть. Хотя выключим его. Все, мы выключили. Все. Костер закончился. Нажимаем. Все. Костера нету. Вы спрашиваете, как я это сделал? Как я это сделал? А с помощью раздатчика. Раздатчик ложим в ведро лавы. Сразу все приготовлю. Ставите рядом любую плиту, какую вы хотите. Ставите сразу же поршень, который должен быть выключенным. Блин. И сразу говорю, этот механизм можно сделать только на версии 1.8. Так что не обессудьте. Такая лишь судьба. Потому что я ее только сегодня установил и сразу придумал механизм. Так вот. Что ж, давайте. Нам на это пригодится стойка для брони. Поршни, раздатчик, ведро лавы и куча рычагов. Ладно, что ж, давайте начнем. Просто ставим так вот блок и так вот нажимаем, пока у нас ничего не сделается. Давайте здесь на всякий пожарный берем рычаг, потому что там у меня уже лава лежит. Да. Так, давайте дальше ставить, дальше. Ну, вроде нормально. Сразу берем руку. Логично. Так, нажимаем. У нас подвинуло. Так, убираем. Для красоты давайте сделаем как-нибудь по-другому. Вот так, уберем. Сюда рычаг поставим. Только нам главное аккуратно не нажать его. Нажимаем на шестерку. У меня с блоком что-то не получилось. Вроде у меня сначала получилось, а сейчас что-то не получилось. Ну что ж, можем просто нажать, и у нас будет костер гореть. И он будет как и реальный. Вот такой тепленький. Нажимаем. Костер выключается. И все пропадает. Ну что ж. Так, извините за это. Ну что ж. Спасибо всем за просмотр. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем